соответствующая нормативно-правовая база, позволяющая осуществлять взаимодействие по широкому спектру вопросов, касающихся контроля за наркотиками. За это время, помимо участия на официальных заседаниях СОКОМ-УДКБ, проведены многочисленные двусторонние встречи между нашими компетентными органами, что стало хорошей предпосылкой для укрепления сотрудничества в деле противодействия незаконному обороту наркотиков между нашими государствами. Сегодня, уважаемые коллеги, запланировано подписание соглашения между ФСКН России и АКН Таджикистана об оказании финансовой и материально-технической помощи АКН Таджикистана в сфере противодействия незаконному обороту наркотических средств, психотропных веществ и их прекурсоров на 2015-2017 год. Реализация предыдущих программ способствовала значительному повышению эффективности и результативности оперативной служебной деятельности агентства и улучшению материально-технического оснащения подразделений, а также укрепления кадрового потенциала нашего ведомства. В связи с чем мы выражаем искреннюю признательность личного состава агентства, руководству ФСКН России за оказываемое действенное содействие решению вопросов по борьбе с незаконным оборотом наркотиков в Республике Таджикистан. Сегодняшняя наша встреча проходит накануне международной конференции высокого уровня по проблемам наркотической угрозы, которая была создана по инициативе президента Республики Таджикистан Эмомали Рахмона, озвученной на расширенном заседании Совета глав государств членов ШОС в сентябре прошлого года в преддверии запланированного созыва специальной сессии Генассамблеи ООН по проблемам наркотиков в мире в 2016 году. Завтра мы подробно рассмотрим региональную проблему незаконного оборота наркотиков, которая все больше осложняется в связи с улучшением безопасности и стабильности в Афганистане, ростом производства наркотиков в этой стране, а также распространением новых синтетических психоактивных веществ в регионе. Специалистами АКН в прошлом году на основе анализа наркоситуации в Афганистане были сделаны неутешительные прогнозы на текущий 2015 год. Сегодня данные, поступающие из Афганистана, находят свое подтверждение в части увеличения площадей с посевом обильного мака и повышения объема производства опия, а также активизации антиправительственных элементов. Увеличение производства опия в Афганистане прежде всего связано с ухудшением обстановки в стране и возможностью получения еще большей прибыли от незаконного оборота наркотиков. Кроме того, нас тревожит поступающее сообщение о появлении в провинциях Кандагар и Гельмет новых сортов семян обильного мака, более устойчивых к засухе, скоро созревающихся и при этом позволяющих увеличить урожайность опия сорца. В результате проведения спецслужбами Пакистана крупных операций по вытеснению боевиков из Северного Вазиристана, их большее количество передислоцировалось в северной провинции Афганистана с определением с Таджикистаном, Туркменистаном и Узбекистаном. При проведении боевых операций по нейтрализации боевиков армия и полиция Афганистана понесли значительные потери, особенно в провинциях Кундуз, Бадахшан, Фарах, Бадгиз и Фарьяд. Сложившаяся ситуация, как я уже отметил, была одной из причин проведения периода с 12 по 19 мая этого года в приграничных с Афганистаном районах Таджикистана внезапной проверки коллективных сил оперативного реагирования государств-членов ОДКБ. Кроме того, со стороны правоохранительных органов и специальных служб Таджикистана на наиболее уязвимых участках таджико-афганской границы была создана вторая линия защиты рубежей нашей страны. Уважаемые коллеги, вследствие возрастающего объема производства опиатов в Афганистане, в 2015 году в Таджикистане впервые за последние 5 лет наблюдается преобладание доли изъятия опиатов в общем объеме изъятия наркотиков. За 4 месяца этого года на территории Таджикистана изъято около 1 тонны 700 килограмм наркотических средств, в том числе 870 килограммов наркотиков опийной группы, что в 2 раза превышает показатели аналогичного периода прошлого года. Наряду с исходящей угрозой Афганистана, связанной с поступлением опиатов на пространство стран ТГБ, серьезную озабоченность государством, членам организации представляет объемы контрабанды синтетических наркотиков из Европы и Азии. Анализ имеющейся оперативной информации свидетельствует, что данные вещества поступают в частности в нашу страну, в республику, в специально изготовленных тайниках автомобилей, перевозимых на железнодорожных платформах из стран Прибалтики, а также в упаковках из-под лекарств, препаратов и различных тайниках из других стран. Изучение вопроса борьбы некоторых государств-членов ОДКБ с незаконным оборотом стимуляторов амфетаминового ряда и их смесей, то есть новых видов психоактивных веществ, входящих в состав